Всем здорово, пацаны, с вами я в будке. Выбили сразу же ходом бонуску. Даже забыл включить запись. Ну как забыл? Немножечко промазал по кнопке, так сказать. И уже есть два рыбака. Буквально немножечко поспинил. Сдало, блин, зараза. Сдало, блин, зараза, походу, хорошую бонуску. Играем, ребята, на водке. Все ссылочки находятся у нас в комментариях, в описании. Подожди, это что такое? Это проходка на второй уровень, и еще у нас 6 спинов в запасе. Это очень хорошо. Это очень-очень хорошо. Подожди. Рыбака? Это рыбака достал? Рыбака достал. Это выбивная бонуска, напомню, ребята, это выбивная. И она дала уже 18 тысяч. Ой, блин, вот сюда бы рыбака бы. Ну, у нас еще 10 спинов есть, в чем прикол? В чем прикол? У нас еще 10 спинов есть. Это не конец бонуски. Ну, еще одного рыбака было бы неплохо. Еще 10. Хорошо, смотрим. В идеале бы проходочку на 3-й уровень. Сразу рыбака есть. Интересно. Очень интересно. 9000 сверху. Хотелось бы дойти бы до 3-го уровня, а на 3-м уровне там так можно уже раскуриться будет. Надо 2 рыбака. За 8 спинов, подожди-ка. Одного рыбака надо, и рыбки-то вкусные. 20 тысяч. Сюда. Хорошо, 47 уже дала бонуска. Одного даешь рыбака, блин. Одного. И уже проходка на 3-й уровень надо. Ну надо. Подожди, а может мы до последнего дойдем? 15 спинов у нас есть. Пожалуйста, я никогда не доходил еще до последнего уровня. Дай одного рыбака, хотя бы одного бы, блин. Ну ты черт, ты голимый, ты. Не пройдем, к сожалению, но... Хотя бы какой-нибудь вкусный спинчик бы еще поймать бы, блин. Очень бы хотелось бы. Но не, говно. Это бессмысленно, по-моему. Он вряд ли даст еще 3 рыбака. Дай боже, чтобы один еще дал. Вот сейчас сюда бы, вот сюда бы, блин, вкусного рыбака бы нам бы. Вот. Хорошо, ну, рыбы говно, честно говоря, но хотя бы хоть что-то, еще 18 сверху даст, окей, спасибо. Ну, 5 спинов, 2 рыбака, я не знаю, как будто звучит фантастика. Ну, все может быть. Что? Одного рыбака. 4 спина еще есть. Одного, мать его, рыбака. Бонуска дала уже 100 тысяч. Я тебя прошу, блядь. Я тебя просто умоляю. Ну, пожалуйста. Блядь. Да ты скотина, блядь. Такая скотина, ну... Ну, приятно, да, хорошо. Сразу же начинаем с бонуски, которая дала 100 тысяч, выбивная. Но шанс то, что... Могли пройти до максимального уровня, это, конечно, обидно. Ну, 220 тысяч есть, это очень вкусно, очень хорошо. Давай сразу же бонуску за полтишок давай посмотрим, даже немножко побольше, за 54. Давай посмотрим. Давай. Интересно начали, честно говоря. Очень интересно. Полетели. Вкусненько. Очень вкусная выбивная бонуска у нас была. Понадеемся, то, что сессия будет у нас великолепная. Рыбка на 10 тысяч есть. 14 сразу же в кошелек положили. Хорошо. Рыбака зафармили. Ну вот если сюда бы еще дал бы рыбака бы. Это было бы жестко. Это было бы реально жестко, если сюда бы хотя бы тоже дал бы. Ну рыбы прям хорошие падают. Рыбы прям хорошие падают, зараза. Ну да, это, наверное, сливная бонуска будет. После такой сочной, вкусной предыдущей бонуски вряд ли что-то нормальное она будет давать. Давай по спине, может быть, потому что, мне кажется, брать еще одну бонуску, это будет сейчас очень ошибочно. Очень ошибочно. 24 хотя бы. Хотя бы по факту половину дало.
Ах ты. Подожди, рыба на 27 тысяч. Охренеть. 59. Вы в окупе? Даже без проходки на второй уровень. Он окупил эту бонуску. Нет. Извиняюсь, забираю свои слова назад. Надо втапливать в бонуски. По-моему, там какая-то очень хорошая сессия лежит. Надо прям сейчас смотреть. Рыбачок. Ты меня удивляешь? Интересно. Такое. Ну, рыбак есть, подожди, хорошо. И, кстати, рыбы вкусные. 13 тысяч, блин, вытянул. 38 тысяч без прокачек. Охрень... Ой-ой-ой. Два рыбака сразу же? Еще 20-очка сверху, это снова окупная бонуска. А что сессия? Что с выдачей? Это новогодний подарок? Еще один спин. Мы проходку на второй уровень делаем. Фу, не спин, а рыбака еще. И рыбы вкусные. Рыба-то вкусная реально. Вот реально-то 21 тысяча вкусная. Подожди, это очередная бонуска, которая даст 100 тысяч? Сюда. Бля, рыбака. Где спинов у нас есть? Смотрим. Смотрим, подожди. Смотрим. Любуемся. Наслаждаемся. Всегда было так бы. Хотя бы одного рыбака на вкуснейшую рыбку какую-то. Например, 27 тысяч, которые мы ловили уже. И было бы великолепно. Даже эта проходка нам не надо. Не надо нам эта проходка. Нет, не нужна она. Нам надо вкусненькая рыбка с рыбачком. Рыбак есть, кстати. Ну окей. Сотка есть. Сотка выигрышем есть. Окей, вкусно. 37. Нормально. Бам. 38. 120 да вон. Вкусно. Вкуснятельно. Нереальное. Ну, 2000 так еще. Чисто на чипсы, да, вообще. 122 тысячи, на балике 300, блин. И буквально за 3 бонуски, да? Очень хорошо идем. Очень хорошо. Давай поспиним, может, как-то вот. По жесткому, по 900, может, давай. Давай 20 спинчиков таких символических дадим. Буквально, да. Бонуска по 900. Нет, там не по 900, конечно, меньше, но в любом случае. Эта бонуска стоит где-то 80 тысяч. На балансе 300, блин. Рыбак есть. Рыбачок первый есть. Рыбки, конечно, не очень, но для проходочки будет вкусно нам это. Очень вкусно будет. Сюда рыбака надо было бы. Не, походу слюна будет. Вкусная такая бонуска, дорогая. Ладно, не будем жаловаться. Нам и так он уже 300 тысяч дал на балик. 2 рыбака на 2 спина. Какой шанс? Верно, очень маленький. Подожди. 1 спин, 1 рыбак надо. Ну давай. Блин, вот верил. Буду честен, я верил. Ну на балансе 300 тысяч. Я уже заговариваюсь, ребята. На балансе 300 тысяч. Не знаю, кому-то давайте доспиним до 300. И как будто можно стопаться будет. Вот давай еще 10 спинчиков долбанем. Вот. Давай от руки еще. Клац. Все, ребята. Всем огромное спасибо за просмотр. Все ссылочки находятся у нас в комментариях. Рыбачок сегодня
Интересно нам занес. А вы, ребята, не замазывайтесь. Всем удачи, всем пока-пока.